Но игра была равная, это было видно и по игре, и по счету, да, все время было очко очко, да, и как бы даже третьей, четвертый, четверти мы выходили вперед, и инициатива переходила в наши руки. Но исходя из того, что мы играли в выезде, конечно, играть тут трудно, да, и зрители, и зал, и ваши игроки чувствуют уверенность тут. И, конечно, нам помешало то, что у нас была сужена ротация больших игроков, потому что Мальчевский у нас получил травму. Это игрок, который нам помогал на поле 25 минут. Мы, конечно, не такая команда, которая сразу может эти щели как бы наполнить, да, подписывая какого-то нового игрока или сразу. Но ну, ребята старались. Как уже Конев правильно сказал, как сегодня решила игра, то, что как бы мы проиграли щит, во-первых, и во-вторых, что были такие решающие броски, которые, можно сказать, из равных позиций, которые мы промазали, да, и, и ваши игроки попали. Да. И, конечно, дома играя, сразу команда почувствовала, что да, сегодня Черкас может выиграть, да, и они это уже как бы из рук не, не, не выпустили, сравнение о того, что мы наоборот руки опустили, и еще в концовке допустили и тактические, и технические ошибки. насколько серьезно там? Травма серьезная, у него трещина, трещина на голеностопе. Там медицинский, медицинский не объясню вам, да. И так что он 4 недели, как минимум, будет пропускать. Желаемому как бы быстрее увеличиться, конечно. Спасибо.